В нашей новой беседе мы затронем вопросы о прошлом и будущем, о воспоминаниях и мечтах и о моменте здесь и сейчас. Первый вопрос о времени. Время сопровождает нас всю жизнь, и мы редко задумываемся, что же это такое. На ваш взгляд, что такое время? Время приходит, время проходит, время уходит, время лечит. Никто не видел время, но все знают, что это так. В нашей мерности время – это линейный процесс, и любое событие когда-то начинается, когда-то заканчивается, и чтобы отследить, вычленить какой-то фрагмент события, необходимо привязать его к какой-то линейке из секунд, минут, часов, годов и так далее. То есть в нашем понимании время – это такая же размерность, как и прочие единицы измерения: килограммы, метры, фунты, футы, мили и так далее. В каких-то других мерностях время совершенно другое. Время как событийная ось, на которой нанизано событие, все события происходят одновременно. Нам это очень сложно понять. Но говорят это так. И те, кто изучает квантовую физику, максимально приблизились к пониманию этого. Надеюсь, какие-то в ближайшее время будут фундаментальные открытия, и мы познаем, как на самом деле устроено время и зачем оно нам дано. Время – это энергетическая ось, на которой нанизаны все наши события от рождения до вечности. И вот этим параметром время оперирует, наверное, тот человек, который продолжает жить в линейном мышлении. Когда человек научается жить в реальном моменте времени, по-настоящему, прям по-взрослому, то он обнаруживает, что времени как такового нет. Есть только один миг, одно мгновение, один момент. И здесь время и объемно, и иллюзорно, и его нет. Время – это одно из свойств проявленной материи, которое также является направленным потоком событий для людей и им подобных. Если подняться до планетарного масштаба, время становится как своеобразная плата, на котором можно наблюдать такие состояния материи, как прошлое, настоящее и будущее, содержащие определенного рода энергию. Без времени проявленная материя, какой мы ее знаем, не могла бы существовать, но была бы совершенно другой. События нашей жизни оставляют в нашей памяти следы впечатлений. Чем сильнее эмоции, тем ярче и сильнее впечатления, тем дольше живут воспоминания. В приятные воспоминания можно погрузиться, спрятаться, особенно когда плохо. Дает ли это пользу и приток энергии? Погружение в прошлое и тем более в приятные воспоминания не приносит ни пользу, ни притока энергии. Наоборот, вы тратите на это свою силу. Тем более, прячась от реальности, прячась от настоящего, поскольку вам это лучше не сделает и никакой материальной, реальной пользы не принесет для вас и вашего поля. Современного человека очень сильно захватывают эмоции. И чем сильнее, тем круче. Чем больше впечатлений, тем круче. И действительно люди стараются прожить как можно ярче какие-то моменты, чтобы потом вспомнить и спрятаться за них. Но это выдергивает из реального момента времени. И тогда мы снова бежим куда-то за иллюзорным. То в прошлое, то в будущее. Это действительно забег по граблям. Прошлого нет. Мы не можем туда вернуться, что-то изменить, что-то поменять. Спрятаться за него, значит заградиться от настоящего. Ну а если мы думаем о будущем, каком-то далеком, какой-то перспективе, то мы тоже строим воздушные замки, возможно, что-то ожидаем. И эти ожидания могут не оправдаться, и тогда опять разочарование.
А вот умение жить в реальном моменте времени, оно дает вкус жизни. Впечатление. Само слово говорит о том, что что-то куда-то впечатывается. И реально воспоминания впечатываются в нашу память. И глубина этого впечатывания зависит от энергетики события. Чем более яркое, сочное, сильное событие, чем оно более энергетичное, тем дольше человек о нем помнит. Безусловно, позитивные впечатления, и вспоминать их полезно, потому что позитивное впечатление – это батарейка, это дополнительный источник энергии. Он здорово помогает в каких-то сложных ситуациях подпитаться и выйти из этой ситуации, ничего не потеряв. Но он иссякает с годами, событие отдаляется, память о нем слабеет, и бывает так, что на всю жизнь этого не хватает. Но бывают и такие события, которые мы помним всю жизнь. И возвращаясь к ним, получаем заряд энергии. Неприятные воспоминания возвращаются, когда им вздумается. И начинается прокручивание в голове разных вариантов. Как можно было бы поступить в той прошедшей ситуации, что можно было бы сказать. Есть ли смысл возвращаться к прошедшим событиям? Как избавиться от неприятных воспоминаний и нужно ли от них избавляться? Ведь это наша жизнь, наш опыт. Неприятные воспоминания порождают отток энергии из нашего тела. Любая неприятная ситуация, если она муссируется, крутится в голове, вызывает отток энергии. Энергия уходит обидчику, энергия уходит в то событие, которое породило эту память. Вредно это или полезно? В одних случаях это очень вредно, потому что, теряя энергию, мы теряем возможности. Полезно это может быть, если человек хочет войти в состояние берсерка, кому-то отомстить. Вообще не знаю, полезно ли это кому-то мстить, но бывают ситуации, когда без этого нельзя. Потому что добро должно быть с кулаками. Но можно ли это регулировать? Безусловно. Но к этому надо готовиться. Надо уметь блокировать эти неприятные воспоминания, трансформировать их в полезную энергию. Это требует подготовки определенной. И кто это умеет, живет дольше и интереснее. Кто не умеет, может научиться. Неприятные воспоминания не приходят просто так. Они приходят как своеобразный антивирус вашего ума, чтобы вы не могли очистить свой разум от внутреннего диалога, от лишних мыслей. Это как последний бастион, который ум предоставляет вам. Тем не менее, от них можно избавиться, если погрузиться в них с головой, но не переживать их полностью заново, а проследить как сторонний наблюдатель, подметив те или иные детали воспоминания. Таким образом, вы, наоборот, развяжете своеобразный энергетический узел и получите прирост силы. А неприятные воспоминания возвращаются тогда, когда им хочется лишь только потому, что человек это позволяет сделать. Если он не обращает внимания, что вот они пришли, и он начинает перемалывать, переживать их, то тогда они действительно снова и снова и снова возвращаются. Но как только мы ставим перед собой задачу прекратить этот неэффективный мыслительный процесс, мы начинаем поиск того, как купировать, как остановить появление этих мыслей, как от них избавиться. И практик по этому поводу достаточно. Это, может быть, не те практики, которые написаны в популярной психологии, но все равно люди, которые понимают, насколько это вредно, вот этот опыт, который остался в прошлом, то они действительно начинают преобразовывать процессы неэффективного мышления. Да, наш опыт, но опыт – это, как говорил Конфуций, фонарь, привязанный к спине. Сзади все видно, впереди опять темно. Поэтому вот эти процессы из прошлого, которые на нас наваливаются,
От них надо избавляться, иначе они снова и снова засоряют наше сознание. Быть здесь и сейчас. Что это значит? Быть здесь и сейчас значит находиться в настоящем, целиком и полностью. Не возвращаться в прошлое, не пытаясь предугадать будущее. Потому что к настоящему очень мало внимания человек уделяет в принципе за свою жизнь. Но поскольку он находится в настоящем, все ответы, все знаки нужно искать именно в настоящем. Прошлое нам нужно как инструмент для получения дополнительной энергии. Будущее для нас является эфемерным и закрытым. Именно в настоящем для нас находятся все ответы. Если мы находимся в моменте, нам не нужно искать убежище, искать каких-либо ответов. Они уже есть здесь. И находясь в настоящем, мы можем их видеть и использовать. Отовсюду, буквально из всех утюгов и чайников, звучат призывы быть здесь и сейчас. Очень интересные призывы, и часто человек просто не понимает, как это здесь и сейчас. Ну, посмотрим на братьев наших меньших. Животные, деревья, камни живут в этом состоянии постоянно. Они находятся здесь и сейчас, они не парятся о прошлом, не загадывают ничего наперед. Ну и живут очень гармонично, если не вмешивается человек. Если бы можно было этому научиться у зайчиков, птичек, было бы замечательно. Но состояние это можно создавать искусственно, потому что на самом деле прошлого нет, будущее еще не состоялось, и пребывать в состоянии здесь и сейчас, вот в настоящем моменте, это самое ценное, что человек может сделать. Это огромный ресурс, который позволяет и жить эффективно, и закладывать какие-то моменты энергетические на будущее. Но как этому научиться, я не знаю. Ну, быть здесь и сейчас, это можно сказать, что это продолжение предыдущего вопроса, потому что прошлого нет. Мы не можем туда вернуться и хоть что-то там поменять. Будущее тоже иллюзорно. Мы не можем туда пройти раньше того времени, когда оно наступает. Всему свое время, у всего есть божественное расписание. И у человека ничего не остается, как только реальный момент времени. Вот это большое искусство жить емко, ярко, по-настоящему, если мы осознаем реальный момент времени. Вот здесь и сейчас это когда я момент. И это тоже навык, который необходимо обретать, иначе мы вязнем то в прошлом, то в иллюзорном будущем. Быть здесь и сейчас – это быть в реальном моменте времени, а реальность, она дана в ощущениях.